Вечная слава героям! Вечная слава! Вечная слава! Вечная слава героям! Слава героям! Слава! Но зачем она им, эта слава, мертвым? Для чего она им, эта слава, павшим? Все живое спасшим, а себя не спасшим. Для чего она им, эта слава, мертвым? Знаю, солнце в пустые глазницы не брызнет. Знаю, песня тяжелых глазниц не откроет. Но от имени сердца, от имени жизни повторяю. Вечная слава героям. Вспомним всех поименно, горем вспомним своим. Это нужно не мертвым, это надо живым. Разве погибнуть ты им завещала, Родина? Жизнь обещала, любовь обещала, Родина. Разве для смерти рождаются дети, Родина? Разве хотела ты людской смерти, Родина? Пламя ударило в небо. Ты помнишь, Родина? Тихо сказала: «Вставайте на помощь, Родина». Славы никто у тебя не выпрашивал, Родина. Просто был выбор у каждого. Он или Родина. Помните через века, через года, помните. А тех, кто уже не придет никогда, помните. Не плачьте, в горле сдержите стоны, горькие стоны. Памяти павших будьте достойны. Вечно достойны. Хлебом и песней, мечтой и стихами. Жизнью просторной, каждой секундой. Каждым дыханием будьте достойны. Люди, покуда сердца стучатся, помните. Какой ценой завоевано счастье, пожалуйста, помните. Детям своим расскажите о них, чтоб запомнили. Детям детей расскажите о них, чтобы тоже запомнили. Во все времена бессмертной земли помните. К мерцающим звездам, ведя корабли, о погибших помните. Встречайте трепетную весну, люди земли. Убейте войну, прокляните войну, люди земли. Мечту пронесите через года и жизнью наполните. Но тех, кто не придет никогда, заклинаем. Помните.